Осмотреть блокнот. А? Черт. Я только что точно слышал, как что-то разбилось. Наверху кто-то есть. Я должен посмотреть, что там. А, нет, почему у меня так быстро убывает заряд скафандра? Ай-яй-яй, бункер номер 1 и бункер номер 2. Скажу честно, до момента, как мы появились в одном из них, надежда на спасение хотя бы одного выжившего небольшая, но была. По итогу мы увидели новое воспоминание с еще одним испарением. Но, есть незадача. Бункер пропускал заразу, бункер не был герметичен. Посмотрите, у нас буквально тратится зарядка. Возможно, именно поэтому выжившие не выжили, и возможно, у второго бункера такой проблемы не будет. Прямо сейчас возьмем и проверим. А вообще, всем привет, дорогие друзья, я Ложка. Добро пожаловать в точку невозврата. Поехали! И снова всем привет, дорогие друзья, я Ложка. Добро пожаловать в точку невозврата. Сезон, в котором мы не теряем надежды. Да, я все еще надеюсь на хотя бы одного выжившего. И моя вера строится на очевидном факте. Бункер, в котором мы были в предыдущей серии, очевидно заражен. А если он пропускает эту заразу, или что это, радиацию, то вполне вероятно именно поэтому эти два орка исчезли. Лолошка не зря произнес данную фразу. Я заметил, что обшивка здесь как будто из другого материала. А еще, кстати, заметили, когда я там бегал, кто-то выключил свет. А еще на антенне кто-то дернул рычаг. Но опять же, кто? В этом городе никого нет. Короче, насчет заразы в первом бункере. Да, я намекаю на второй бункер, в котором, возможно, этой проблемы не будет. Может быть, он сделан качественней и, может быть, там кто-то живой. Это надо проверять. В любом случае, обязательно ложимся спать. И я надеюсь, что сейчас не будет никакого тумана с призраками, какого-то радиоактивного дождя на улице. Короче, того, что может поднасрать мне, потому... Черт, как же я разбито себя чувствую. Не понимаю, сколько я спал. Много или мало? Все тело ломит. Ощущение такое, будто заболеваю. Нет, сейчас приду в себя. Сегодня меня ожидает очень важная вылазка. Да, с первым бункером не вышло, признаю. Было бы очень глупо, если бы я вчера умер. Но ничего. Все еще есть вероятность, что я найду кого-то во втором бункере. Буду верить в хорошее. Но, как я уже выяснил, одной веры в Археи мало. Причем, похоже, так было всегда. А значит, нужно подготовиться. Как же хорошо, что я построил исследовательский модуль. Что? А, ну да. Думаю, если я с его помощью улучшу устойчивость своего скафандра, это увеличит шансы на хороший исход моих длительных вылазок. С моей удачливостью защита мне точно не помешает. Да ладно, нифига себе! А я его реально создал! Исследовательский модуль. Подожди, а если бы я не создал? Он бы сказал что-то в духе: надо построить исследовательский модуль? Вау, как удобно. Мне кажется, я только что сэкономил, ну не знаю, минут 20-15. Только я не совсем понимаю, про какое улучшение идет речь. То есть мне нужно взять скафандр и что там? А, там было исследование и... улучшение. Скафандр, починка. Ой-ой-ой-ой-ой. Суперклей, вулканизированная резина, стеклянный осколок. Так, погоди, мне нужен, получается, скафандр. Уровень скафандра с 1 до 2. Позволяет улучшить изоляцию защитного скафандра, увеличивая стойкость к опасной среде. А также добавляет небольшие бронепластины на локтях и коленях, чтобы обеспечить легкую физическую защиту. Окей. Вообще, если посмотреть, то это все очень легко делается. Медь, железо, шерсть, свинец, это есть. А вот это уже что-то тяжелое. Основной конденсатор. Че это? Зерно бесконечно. Ё-моё, это что такое? Бедрок, на котором надо разместить огонь? Подожди, вообще я видел бедрок где-то на улице. Давай попробуем. Возможно, даже где-то здесь. Hello? Здравствуй. Вот он, бедрок, привет. Также здесь у нас фильтр предметов, лекарства, окей. До свидания, камень. И в итоге как это работает? Типа, мне нужно просто реально поджечь, да? Оба. Так. Я прошу прощения, я просто не совсем понимаю, как это должно работать. Мне надо А, да, все.
Золотишко заберем. И все, мы молодцы. Основной конденсатор готов. Мне нужно 2 штуковины. И, по-моему, это было самое тяжелое, да? Я помню, что мне нужна там какая-то резина. На всякий случай проверим. Это вулканизированная резина. Создается из... Что это? Просто резина, которая создается из лиан и воды. А, ну лианы тоже где-то растут. Чисто теоретически выходим из бункера и бежим налево. Эй, здравствуй, ботанический сад. Это лианы или как? Пожалуйста, скажи, что да. Покрытая листьями лоза. Нет, это не лианы. Тогда у меня появляются вопросы. Скорее даже проблемы. А как быть? Это все не лианы? А, нет, проблема решена, найдена. Наверное, даже специально буду выращивать около бункера. Вот так вот и сделаем. Все, бесконечные запасы лиан. Здравствуйте, миссис Золото. Ко мне. Дамы и господа, добыты абсолютно все предметы, которые понадобятся, даже опыт. И мы готовы. 3, 2, 1. Угу, теперь точно можно выдвигаться. Даже если со мной опять случится какая-то неудача, я более подготовлен. Ага, супер. И как это теперь выглядит? Уровень 2, заряд. Не написано, какая в итоге защита, да? Типа, мы просто получаем меньше урона. О! Анимация показателей добавилась. Прикольно, прикольно, спасибо. Так, а что еще, что еще? Может быть, я могу все-таки как-то использовать способность или в этом духе? Вот плюсик я вижу. А также появилась броня 2. А, его, плюс 5 локальная броня. У всего здесь появилась локальная броня. Хорошо, то есть меня теперь типа меньше будут пробивать. И, наверное, раз у меня теперь есть защита на локтях и на коленях, я буду получать меньше урона от падения. О, у меня прям это изображено. Прикольно. Тем не менее, обязательно заряжаем. Здесь он тоже по-другому теперь выглядит. Если я улучшу до 3-го уровня или 4-го. Кстати, а вот эти скафандры починить можно? Ощущение, что в будущем это может пригодиться. Но пока плевать, ресурсы мы точно не копим. Тут 85, ждем. Костюмчик забираем, надеваем и консервы поедаем. Все, осталось только на улицу выбегаем. Всем привет. Так, тут благо никакой туман не начался. И мне нужен бункер 2. О, как медленно у меня все тратится. Как же долго мой заряд может жить. Но вопрос, могу ли я долго жить в уровне 2? Типа вот сейчас я иду сюда. Здесь все еще 1-й уровень. Тихо, тихо. 3-й уровень. О, подожди, какой 3-й? Было же 2. Вот здесь. Да, вот тут 2-й. И так медленно тратится. А, какой же это кайф. Я могу теперь спокойно ходить по уровню 2, но не по 3-му. Ладно, ладно. Давай на всякий случай, наверное, здесь что-то залутаем. О, медь. Понадобится 100%. Еще медь. Вот свинец и железо. Это опять же отмычки. По-любому берем. Чем больше будет этого металла, тем легче ломать всякие... Вот насчет ломать, кстати. Наверное, я зря сейчас трачу отмычку. Но черт, как же мне хочется. Тут сложность замка бывалый. Да, наконец-то. И мне дают 400 опыта забывалого. Отлично. Ой-ой-ой. Ну, железо, опять же, это шикарно. Алмазный кристалл. В крафте, кстати, не используется, но на всякий случай возьмем. Рубинчик на всякий пожарный. Обогащенный углерод. Короче, ладно, берем абсолютно все. Может быть, в будущем понадобится. Где что раньше такой сундук был? 4 консервы. Я помню, что березовая кора нужна где-то в улучшении. Поэтому возьму, может быть, в исследовательском модуле. Потом используем. Я теперь даже специально вернусь в бункер, потому что хочу сложить все эти вещи. А то понимаю, что во втором бункере по-любому будет много годноты, и мне это явно не надо. Вот смотрите, я добыл кору березы. Из нее явно можно что-то исследовать. А еще у меня, наверное, уже исследовалось золото. Вот, завершить. Бам! Что в итоге? Железо. Я теперь могу создавать железный слиток, да? Да, вот, у меня даже зелененьким это подсвечивается. Завершено. И теперь, если я соединю молоток инженера и 3 утиль сырья, у меня получится железный слиток. Удобненько, но я хочу вот это. При помощи кубка, которых очень много по карте разбросано, я могу делать золотой слиток, но это...
Блин, нужен опыт, точно. И одного кубка не хватает. Что насчет березы? Во, я могу сделать березовое бревно. Я не знаю зачем, но давай исследуем. Если что, 10 минут здесь чуть быстрее идут, чем в реальной жизни. Изучение структуры коры позволило разработать метод восстановления ее в полноценное березовое бревно. Удобненько. Погоди, а тут еще ниточки есть. Можно создавать белую шерсть. 35 минут исследования. Зачем? Я лучше просто шерсть найду в сундуке. Короче, все ненужное убираем. В медпунктик забегаем. Спасибо. И, наконец-то, просто топаем до бункера. Давайте, поведайте мне, где этот бункер? Это здание администрации, кстати. Да, тут мы находили всякие вещи, но неужели бункер прямо под ним? Или как? Координаты указывают сюда. О! Это что, магазин игрушек, что ли? Как-то потрепанно выглядит. Все остальное в городе в идеальном состоянии. А этот будто заброшен. Как-то это смелости не прибавляет, если честно. Кому вообще пришло в голову строить бункер в магазине игрушек? Надеюсь, это не какой-то сбой у помощника. Совсем ничего не видно. Надо найти выключатель. Надеюсь, тут есть электричество. Да? Ты ничего не видишь? Да вполне нормально. Тут вот фонарики не зажжены. Ой. Поглощение 2, что? Почему мне дали поглощение 2? За что? Я не заслужил. Ладно, опять же, электричество. Сейчас думаем только об этом. Все, что связано с электричеством, может быть здесь? Какой-нибудь, знаете, выключатель у главного. Почтовая бумага, скотч, это явно не то. О, да. О, супер. Правда, не могу сказать, что стало менее жутко. Ну да ладно. О, хорошо. Так, а вот теперь можно на самом деле даже пообыскиваться. Здесь у нас... медная шестереночка, железная шестереночка. Берем все, что можно. Экстренный аккумулятор, все берем. И вообще, кстати, если так подумать, это магазин игрушек, да? А если мы собираем коллекционных уточек, то надо быть супер внимательным. Тут может быть уточка. Эй, где ты? Я уверен, что ты где-то есть. О, сейф. Черно-белая пленочка, экстренный аккумулятор. Очень много железа, конечно, все берем. И капец, тут прям реально золотая жила. Где утка? Я же уверен, что она есть. Вот это все не открывается, если что. Это не утка, это дельфин какой-то. Аккуратненько. Ребят, если вы ее заметили, то... Черт, вы, конечно, молодцы, потому что я какой-то слепой. Опа! А, это не утка. Это фигня какая-то. Так, кролик. Это... Подожди. Это похоже на какую-то поломанную утку. А ну-ка, я могу это взять? Да, фу. Какая стрёмная утка. Подстать этому магазинчику. Ладно, для коллекции сгодится. Серьезно? Это реально сломанная утка? Прикольно. Блин, на самом деле мог бы и пропустить. Ладно, у меня уже забитый инвентарь, но мы не нашли бункер. А, вот, по координатам показывается куда-то сюда. Ладно. Я не знаю, где владельцы детских магазинов обычно прячут входы в бункер, но я бы спрятал где-то здесь. Подальше от взглядов маленьких посетителей. Что, здесь? Типа вот тут? Там, где завалено? Ну, кстати, это вполне логично. Что это у нас за магазинчик такой? Точнее, столик. Верстак инженера. Ой, кстати, дорогая штуковина. Да, я, наверное, даже оставлю. Попробуем сейчас вот здесь прокопаться, мало ли. Опа! Да-да-да-да-да. Ты погляди, какая тут годнота. Открыть люк. Ща. Надо, наверное, все тогда это выкопать. Немножко прибираемся. Как же много здесь хлама. И поехали! Нет, а вот это мне совсем не нравится. Совсем не нравится. Почему люк просто открыт? Ой, кстати, да. Это же скорее плохо, чем хорошо. О, нет, это получается там никого не будет, да? Блин, ну то, что он открыт, это правда ужасно. Хотя, ну, ладно. Че я буду сейчас в загадки играть? Убираем, и вот лестница. Тихонечко. Оп, здравствуйте. Всем привет. Ну как же так? Неужели и здесь никого нет? Слишком спокойно. Ладно, надо осмотреться. Да, надо. О, компьютер. Эй! Здесь есть кто-нибудь? Ну ладно, хорошо, хотя бы помощник присутствует. Бункер этот сильно меньше моего, кстати. Не знаю, правда, есть ли смысл разговаривать с местным помощником. Он редко что-то дельное говорит. Ну давай попробуем. Что нам стоит? Здрасте. Здравствуйте. Не работает.
Понятно, то есть бункер еще и поломанный у нас. Вот здесь какие-то фиолетовые штуки, которых у меня в бункере нет. Вполне это может означать, что здесь все поломано. Какие тут еще модули есть? Так, здесь, получается, выращивали пищу. Прям как у меня, только намного-намного круче. А здесь... Вау. Это типа исследовательского модуля? Ничего себе! Это что за незадачливый Эйнштейн здесь живет? Точнее, скорее всего, жил. Да. О. Осмотреть блокнот. О, воспоминания. Наверное, воспоминания. Сейчас, погоди. TNT. А не опасно ли держать здесь TNT? На всякий случай хочу все осмотреть. Мало ли залутаемся. Верстак есть. Ну, вроде бы ничего интересного нет. Ничего не открывается. Ладно, давай. Осмотреть блокнот. А? Черт. Это... Я только что точно слышал, как что-то разбилось. Наверху кто-то есть. А, вот! Вот, опять же! Я должен посмотреть, что там. Что за... А? Лампочки взрываются! Это явно ненормально. О, черт, слишком большое напряжение. А, нет, почему у меня так быстро убывает заряд скафандра? Нет. Кажется, осколок лампы угодил прямо в тонкое место на манжете. Проколол мне костюм. Нет, я не успею до своего бункера. Что мне делать? Что мне... Скотч! Точно! Я где-то здесь видел скотч. А, где? Я помню. Да, был скотч, точно был. Черт! Я не помню, где он. Вот здесь. Нет, не здесь. Вот здесь. Вот, да! Давай. Ой, сори. Да. Чё вы мне панику-то на ровном месте разгоняете? Да, все отлично. Помогло. Заряд уходит медленнее. Теперь у меня хотя бы есть шанс. Чувак, нифига, у тебя с мозгами проблема. Ой, блин. Ой, да, смотри, кстати, скотч у меня прямо на руке. И что в итоге, мне... Туда-обратно? Я даже не знаю, честно говоря, у меня просто слишком быстро убывает заряд. Наверное, все-таки лучше как-то добраться, потому что я не уверен, что после получится. Какая задница! Мозги мне просто взяли и туман перед головой создали. Главное, чтобы не было уровня радиации 3 или там 4. О, нет, 3. Нет. Пожалуйста, ну давай, уберись. О, все, второй уровень, хорошо. Убывает все равно быстро, а вот первый более-менее нормально. Обалдеть! А если бы я скотч не нашел? Реально, вот если бы я просто взял и, ну, не смог себя залатать. Наверное, это все не имеет значения. И да, хорошо, что я возвращаюсь. Мне сейчас определенно не до поисков. Здравствуйте. Так. Ну, у нас получается проблема. Костюм поврежден. Как бы мы сейчас его не заряжали, он поврежден. Я помню, что в исследовательском модуле была починка. Как же так, а? Столько сил было потрачено на сборку этой долбанной антенны. Столько времени и усилий. И все впустую. Какого черта? Я думал, у меня появилась надежда. А сейчас я как никогда понимаю, насколько это хрупкое чувство. Когда тебе кажется, что даже в этом опустевшем, непонятном мире, в котором даже некому доброго утра пожелать, кроме себя самого. Даже в таком мире можно за что-то ухватиться, на что-то положиться. Но все это тебе только кажется. Да, Лолошка, точно. Это тебе только кажется. Нет, никакого смысла. Зачем все это? Столько усилий. А в итоге либо еда закончится, либо в бункере еще что-нибудь сломается. Я же все равно не смогу это починить. И все. Слишком много может просто пойти не так. Как вообще один человек может со всем этим справиться? Дай-ка сюда. Ну и что это такое? Объяснишь, нет? Что это за истерики? Джон... Отстань от меня. Оу, что это значит отстань? Вообще-то я здесь, потому что я тебе нужен. Не нужен. Можешь уходить отсюда. О, как интересно получается. Ты только что жаловался, что не с кем поговорить, не у кого совета спросить.
И так легко отмахиваешься от приятнейшего из собеседников. Эй, Лолошка, ты тут на грани вегетативного криза. То есть, проще говоря, у тебя нервный срыв. Конечно, я могу оставить тебя, если ты так захочешь. Но что ты будешь делать? Хочешь дожидаться следующей поломки бункера, да? Да пожалуйста. Эй. Ладно, дружище, послушай меня внимательно. Я понимаю, что тебе сейчас очень тяжело. Твои надежды найти здесь других живых существ, ну, просто не оправдались, да. Но я уверен, что у тебя тоже есть ощущение, что ты что-то упускаешь. Нет, Джон. Что? Нет? А не кажется ли тебе странным, что в городе, в котором якобы никого нет, с тобой приключилось столько опасных инцидентов, а? Подряд. Я бы не торопился говорить о том, что ты тут совсем один. Впрочем, не знаю, стоит ли радоваться такой компании. Но да ладно, не буду нагнетать. Ты живой? Ты хочешь, чтобы я ответил на этот вопрос? Да, Лолошка. Он не риторический. Ты живой? Ну, да, живой. Цел? Здоров? Да. Бункер как, в порядке? Еда есть? Ну да, пока все есть. Что это значит пока? Ну, я про то, что рано или поздно что-то произойдет. Но ты можешь быть к этому готов? Да, могу. Ну так вот тогда и скажи мне, ты предпочтешь заняться бункером, чтобы быть лучше готовым к происшествиям? Или же лечь и ждать верной смерти? Джон... Да, ладно, я, наверное, действительно займусь бункером. Так я и думал. Кстати, Лолошка, это одна из лучших копинг-стратегий в ситуации высокого нервного напряжения. Она мне нравится еще и тем, что она проблемно-ориентированная. И нервишки успокаиваем, и вопросики решаем. Теперь же тебе нужно составить список конкретных выполнимых задач и постепенно решать их, одну за другой. А теперь давай, вставай, займи себя чем-нибудь. О, нифига, ладно, да, Джон прав. Я пока еще не готов думать о глобальных вопросах, касающихся этого мира, или моего нахождения в нем. Как и почему я здесь оказался, есть ли кто-то здесь из живых существ, а также не пытается ли меня кто-то убить. Все это слишком глобальные, сложные вопросы. Нужно занять себя чем-то полезным и конкретным, иначе в голову опять полезут жуткие мысли. Так, ладно. В первую очередь скафандр. Надо починить скафандр. О, какая у тебя жопа с мозгами, блин, мне так сейчас жалко Лолошку. Признаться честно, не увидеть живых, когда ты себе накрутил мысль, что кто-то в бункере есть, это, наверное, так жестко бьет по психике. Я клянусь, мне доставляет невероятное удовольствие следить за тем, как круто растет, ну, даже не то, что растет, понимаете, как круто... проигрывается Лолошка. Не в плане проигрывает, а вот именно что выдают весь его характер, каким он на самом деле является. Нам изначально дали понять, что на протяжении всей своей жизни Лолошка всегда был с кем-то. Жесть. Ладно, утку ставим. Такая вот у нас красота получается. Что это? Утка без головы. О, что? 78-я? А что это такой резкий перескок? Мне даже, знаете, что подумалось? А вдруг есть уточка где-то здесь, в моем бункере? Может быть, я как-то плохо искал? Может быть, я там не доглядел? Короче, скафандр, мне тебя починить надо. Я не знаю, восстановит это рассудок мне или нет, но проверим. Улучшение, починка. Так, значит, оранжевый краситель есть. Вулканизированная резина мы уже научились создавать. Это лианы. Самое тяжелое здесь это... опыт, волокно промышленной конопли. О, конопля! Как же хорошо, что я ее выращиваю. Далее, черный стеклянный осколок и суперклей. Просто ведро воды и коричневый гриб. Не проблема, сейчас все будет. Стоп, что? Тут появилась плавильная печь. Прикольно, я что-то сразу-то и не заметил. Получается, я теперь могу переплавлять здесь, и это будет в разы быстрее. Найс. Итак, предметы собраны, улучшение, починка. И тут почему-то написано улучшение, но улучшение, значит. Все? Мы починили? Не было написано, что он поломан, но я так понимаю, что... да, все. Синяя лента пропала с руки, и теперь я могу нормально бегать, и, наверное, тратиться будет супер медленно. О, вообще хорошо, блин, как медленно. Первый уровень радиации вообще уже не страшен. А еще я понимаю, раз у меня 4200 опыта, наверное, стоит прокачать
О, тут можно смотреть скафандр. Смотри, как это сделано. Если я снимаю... Ну-ка. Да, теперь у меня нету защиты. Выносливость хочу прокачать. Давай, один разочек. Все. И у меня уже почти вся строчка. Как приятно. Давай на всякий случай еще проверим, что мы можем прокачать. У меня, по идее, исследование завершено, правильно? Завершить. Теперь у меня открыты сразу 2 исследования. Это березовое бревно и железный слиток. Что я могу еще? Что-то супер такое простенькое. Ну вот, кстати. Гниль. Вот зачем нужна гниль. Использование утиль-сырья и гнили позволяет создавать удобрения для растений, улучшая их рост без лишних затрат. Наконец-то мы можем использовать эту дурацкую непонятную жижу, потому что у меня ее столько накопилось. Вон оно. Мне нужно всего 16. Также опыта у меня 2800, поэтому должно хватить. Да, тут нужно 100. Исследовать. 10 минут это явно быстро. Но я тут знаете, что заметил? Отмычка. То есть я и так ее уже могу создавать, но... О, более простой способ или что? 4 железных стержня. Погоди, что? Из 2 железных слитков можно сделать сразу 4 штуки. То есть получается, мы можем создавать отмычку из 2 железа вместо 2 железа и свинца. Ну, наверное, это выгодно. Если мне свинец в будущем понадобится, это выгодно. О, сталь. Ой, как дешево. Да, я хочу. Ладно, я это обязательно буду исследовать. Я уже понял, что я не зря создал этот модуль. И я бы хотел сейчас обратиться к разработчикам. Ребят, вы правда молодцы. Те, кто прорабатывали геймплей, видно, насколько вы выросли. Тот геймплей, который был раньше, он, он ощущался геймплеем. Но вот этот геймплей, он целенаправленно влияет на сюжет. И это заметно. Тот же скафандр и его прокачка, починка, это исследовательский модуль. А это опять же геймплей. И мне пока доставляет удовольствие, честно. Возможно, я просто соскучился по игре в Майнкрафт. И во мне сейчас говорит вот это вот желание скрафтить все и вся. В общем, поживем, увидим. На этом я буду постепенно заканчивать. И я очень надеюсь, что вы не забудете поставить лайк и подписаться. Та самая фраза про подписку, которую надо произносить, потому что я вижу, у меня есть статистика. Около 40% людей, которые смотрят это видео, не подписаны. То есть просто представьте, например, на этом ролике, 500 тысяч просмотров. То есть получается более 200 тысяч человек не подписаны. Ребят, пожалуйста, не поленитесь. Спасибо также за ваши лайки. А если вы здесь впервые, то можете еще и позвать друзей. А с вами были Лолошка. И непонятно кто как будто пытается меня убить на протяжении всего моего пути. Всем удачи, всем пока. Пока-пока-пока-пока.